Всем привет, с вами Света, и сегодня я снимаю видео про свои накладки. И, кстати, кто видел, да, я пригласила челку, это очень круто смотрится. И такое новогоднее настроение, потому что скоро Новый год, всем привет. Итак, начнем с моей любимой накладки. Это вот такая вот с бананчиками, и она сама такая белая, и такая желтенькая, такая черная надпись написана "There's always money in the banana stand". Она вроде бы переводится как "постоянно покупаю бананы постоянно покупаю их с банановой полки". Вроде бы она переводится именно так. На телефоне она смотрится довольно-таки прикольно. Она такая не очень толстая. Вот эти вот стороны такие прозрачные, и они очень плотные. Это очень хорошая накладка. Это такое вот качество. Я люблю себе. И она у меня немного треснута вот в этом месте. Здесь немного она треснутая, потому что телефон упал один раз. Вот. Короче, проехали. Я ее заказывала на... Короче, у подружки, у нее мама подрабатывает в Алиэкспресс. Я у нее заказывала за 350 рублей. Я думаю, что это недорого для такого качества накладки. Она реально очень хорошая. Ну, такая вот сзади просто белая. Так, следующая накладка. Это самая ужасная накладка из, наверное, из всех, которые я покупала. В общем, я зря выписала на деньги 250 рублей целых. Прикиньте, 250 рублей. Во-первых, брак. Я его не заметила. И вот здесь этот лак сходит просто. Краска тоже. Это вообще ужас просто. Ну, 250 рублей он стоил, вот это даже это есть. Чем короче. Типа. Фу, она от фирмы Кенза. Покупала я ее вспомнила в этом iPhone Мир. Вспомнила. Еще раз забыла. Я туда постоянно хожу, там хорошее качество, но вот первый раз привезли. Но вот такие вот накладки от фирмы Кенза, и она осталась одна последняя. И вот такая вот ужас просто. В общем, ну я ладно, покажу, как она смотрится на айфоне. Смотрится она вот так вот. Она приятная, да, она прикольная, но лак у меня сходит буквально в этой неделе. Я ее носила дня 3, когда у меня приезжала моя сестра. Больше я ее не могла носить, потому что невозможно. Не советую никому это накладку. Дальше идет мой единственный чехол. Такого розового цвета. И здесь такие дырочки, чтобы говорить. Мне очень нравится. Такой кожаный, под кожей дракона, да, крокодила. Очень прикольный. Такой мягенький немножко. Сама накладка для телефона черного цвета такого и такого бархатного такого качества прикольного. Мне очень нравится. Но здесь немного грязно, все-таки. Я постоянно беру телефон грязными руками, и он лежит здесь просто так, вот, это же черный экран, пыль, вот. Так, стоил он 500 рублей, я думаю, это недорого для такого качества, это просто супер. И вот, скорее всего, оставшиеся там до Нового года я буду его носить, потому что он просто обалденный, чтобы телефончик не чтобы мой телефон не замерз. Сори за эту паузу, мне просто пришла. Ушла уже. Все норм. Да, сейчас я покажу, как он смотрится на моем телефончике. Смотрится он вот так вот, очень прикольно, мне нравится. И вот тут вот
смотрится. Я обожаю этот чехол просто. И вот я не зря деньги. Лучше бы я вот эти 250 рублей потратила на еще один такой же чехол. Другой цвет. Там, кстати, еще голубой был очень прикольный. Надо будет купить. Она просит подарочек мне. Дальше у меня вот такая вот накладка. Я ее купила самую последнюю, но она у меня самая новая. Покупала я ее за 70 рублей. Короче, вообще буквально чуть-чуть. Она вот такая вот с камешками. Очень прикольно, так переливается. А тут просто черный. Тоже, кстати, переливается. И сейчас я покажу, как она смотрится на моем телефоне. Смотрится она очень даже прикольно. Мне нравится, так удобно. Так на массаж пальцы. Прикольно. Но единственный минус, что его снимать очень тяжело. И есть риск, что ты его просто сломаешь. И самая последняя на сегодня накладка. Это вот такая вот зелененькая. И здесь она такая прозрачная, прям зеленая. И такой плавный переход в более желтый. Она от фирмы Extreme Mag. Тоже я покупала в iPhone Mir. Стоила она 120 рублей. Тоже не зря дала деньги. Очень прикольная. И зайдет такого качества. Ну, кстати, нет, ладного качества. Не люблю данное качество. Мне нравится очень накладка, вот часы перехода. Очень круто смотрится. И вот так она смотрится на айфоне. Вот тут такая полоска, она просвечивает, потому что здесь более такой прозрачный. Не видно. Тут вот, видите, там мой планшет. Ну вот, короче, вот так вот смотрится, эти буквы тоже такой переход есть. И это последняя накладка. И, в общем, повторяю всех с Новым годом. Всем удачной встречи. Пока-пока.